Всем привет, с вами снова Лёша. В сегодняшнем видео давайте рассмотрим разработку компании Король Звука 2016 года. Я говорю, конечно же, о вот такой вот маленькой консоли SoundKing KG05. Итак, поехали! Вместо того, чтобы смотреть комплектацию, как мы делаем это с вами обычно, а именно здесь всего пульт, вот такое питание и набор необходимой документации, давайте сразу переключимся на сам пульт, посмотрим органы управления и разъемы на устройстве. В нашем сегодняшнем обзоре принимает участие пульт на 5 входных линеек. Одна монолинеечка и 2 стереолинейки. Мы сейчас звук пишем через пульт, используем наш студийный конденсаторный микрофон AC-T2. Соответственно, мы еще в пульте в самом включили фантомочку, чтобы все это дело работало. Монолинейка, пройдемся по ней, она оборудована входным усилением. Далее идет крутилочка компрессора. Сейчас он на 12 часов. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Покрутим вот, выключим его. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. И выведем на полную. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Ну, как-то так. Оставим на 12. Далее идет трехполосный эквалайзер. Крутим высокий, крутим, выкрутили, крутим назад, крутим, убрали, крутим на центр. Все. Средненькие частотки. Крутим, наваливаем средних, навалили. Прекрасно. Убираем. Вот так вот мы их убрали и посерединке. Ну, конечно же, басы, побольше басов. Ух, как затрещали у кого-то дорогие мониторы от фирмы Adam или иной. Так, поменьше сделаем. Раз, два, три, четыре, пять. Вот так вот. И серединочку. Далее идет крутилочка шины DSP. И правильно, вы сейчас ничего не услышите, потому что про эту шину я расскажу чуть попозже. Далее идет панорамка. Панорамку на одну сторону. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Панорамку на другую сторону. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Панорамку на центр. А также выходное усиление, которое по понятным причинам крутить я не стану. Возвращаясь к общему виду пульта, второй, третий и четвертый, пятый канал, их отличие от монолинейки можно увидеть невооруженным глазом. Ну, во-первых, здесь уже двухполосный эквалайзер вместо трехполосного. Вместо входного усиления здесь вот такие вот фиксированные кнопки, которые либо добавляют 4 дБ, либо убирают 10 дБ с входного уровня. Также здесь нет компрессора, и на вот второй сдвоенной стереолинейке здесь есть вот такой переключатель, который автоматически сюда заводит сигнал со встроенного плеера, к которому давайте сейчас мы с вами и перейдем. По поводу плеера, выполнен он, что называется, интуитивно понятно. Есть два разъема для подключения внешних устройств и флешек. Есть экранчик, на который выводится вся информация и настройки, а также вот такая небольшая транспортная панель. Здесь перемотка, луп, стоп, плей и пауза, а также выбор режима. Все довольно понятно. Ниже у нас дан выходной блок, здесь находится переключатель фантомного питания, который у нас сейчас включен, напомню. Также различное выходное усиление, MindMix, усиление под наушники, всякие возвраты, посылы и также необходимый набор маршрутизации для переключения, того же самого плейбека. Отдельно хочу заострить свое внимание на вот этом вот желтом курбелечке. Отвечает он за количество эхо, которое будет подмешиваться к сигналу, который вы послали на DSP-шину. То есть вы улавливаете, уже, что вот эту самую DSP-шину без эха можно использовать, под ту же самую мониторную линию. Довольно удобно. На задней панели расположился блок выходов. Входные линейки 1 моно, 2 стерео, мы их с вами уже разобрали. Возврат, а также посыл DSP. Ко всему прочему, с такими разъемами сюда и внешний эффект можно без труда завести. Также имеются разъемы Tape-in, Tape-out. Выходные разъемы выполнены на XLR, что не часто встретишь в миниатюрных пультах. Довольно примечательно. Ну и, конечно же, питание с переключателем. А теперь давайте к тому, что сразу же приковывает внимание при первом взгляде на этот пульт. Я говорю, конечно же, о вот таком вшитом плеере. Плеер KG способен читать USB-флешки, SD-карточки, а также работать с MP3-плеерами, подключенными по USB-шине. Нам все это дело удалось протестить с флешкой, которая у нас была отформатирована в формате NTSC. Работает все четко, как в аптеке. Ко всему прочему, среди возможностей плеера есть луп, то есть закольцовка трека, а также выбор режима.
Раз уж мы затронули режимы работы плеера, давайте их разберем подробнее. Первый режим — это воспроизведение с различных носителей. Сюда входят USB-флешки, SD-карточки, а также MP3-плееры, которые вы подключаете по проводочку напрямую в плеер. Второй режим, он поддерживает воспроизведение с Bluetooth устройств. То есть включаем здесь Bluetooth, включаем Bluetooth на телефоне, коннектим телефон к пульту и, в принципе, можно стримить музыку. Она также займет законное место на второй линеечке. И третий режим — это режим записи. Он нам позволит записывать миксдаун, записывать сигнал с мастер-шины на USB, флешку или на SD-карточку. Сейчас давайте поподробнее разберемся по поводу встроенных эффектов. Допустим, вокал у вас переходит в первую линеечку, как у нас сейчас. Для того, чтобы подмешать сюда эффектов, открываем посыл на DSP-шину, на 12 часов. Теперь на мастер-секции нажимаем на кнопочку Echo On и открываем вот этот вот курбелечек с эффектом. И, как вы можете слышать, у нас к вокалу прибавился прекрасный монофонический эффект компании «Король звука». Помимо втыкания флешек, MP3-плееров и SD-карточек, вот это устройство можно использовать как внешний аудиоинтерфейс. Вшитую звуковуху можно использовать как для воспроизведения сигнала, который у вас идет на компьютере, а также для записи различных инструментов и всего того, что приходит у вас в пульт извне. Ну что, друзья, поскольку у нас сегодня не совсем обычный пульт, то и тесты у нас будут не совсем обычные. Для начала немного о том, что вообще у нас приходит в консольку. Во-первых, это мой микрофон. Вот, он приходит на первый канал. Во-вторых, это гитара Андрея. О, да. Вот, ну и в-третьих, это плеер. На одной дорожке у нас заведен плеер. Это бит с SD-карточки, которая у нас вставлена. Ну, сейчас что-нибудь запустим, а Андрей нам симпровизирует под это дело. Вот так вот. Итого. Что мы за сегодня с вами узнали о KG-05? Пульт маленький, имеет 5 входных каналов. Из явных отличий от конкурентов — это встроенный плеер на борту, а также наличие блока эффектов, который, правда, состоит из одного дилея, хотя обычно в таких пультах вообще нету встроенной обработки. Ну а на сегодня все. Всем пока и до скорых встреч. Стой, Леша. Еще стой. И третий раз стой. Поехали. KG, не J, а G. KG-05. Окей, поехали. Ну все, стоп. Давай отдельно запишем. Сейчас, стопанусь.